PBZ. Отлично. Вообще звучок прям. В рамках проекта развития молодежи мы двигаемся в сторону технологического института города Санкт-Петербурга по прозвищу Техноложка для того, чтобы выступить перед аудиторией на тему проектирования и наша жизнь, или наша жизнь проектирования. Ну, в общем, будем рассказывать про то, как мы учились чертить, рисовать, как все это учились адаптировать под фрезеровку и все остальное. Поэтому поедем, расскажем про наш опыт, вот, и, в принципе, впитаем энергию, зарядим пацанов на то, чтобы они двигались, развивались, покажем, насколько это круто, как это можно применять, развивать, все дела. В общем, романтичная какая-то история такая, да?
Друзья, у нас небольшой производственный штиль, а вызван он тем, что Ваня нахер все разобрал и теперь занимается проваркой всей этой темы. Это будет достаточно долго происходить, поэтому у нас так мало видео, и в принципе пока что нечего вам показывать. Но совсем скоро мы перейдем к вилке, вот-вот уже мы закажем на водорезке ее каркас, вот, поэтому очень надеемся, что снова зальем вас информацией.